Всем привет! На связи Камин Онлайн. Поставили топку эко-камин, 3 стекла, дымоход Феникс, висящий короб, трехсторонний. Укрепленная конструкция. Завершили монтаж полностью дымохода. Кровельный элемент заходит под конек. Самая надежная гидроизоляция из всех возможных. Продолжаем работу по выставлению. Сейчас будем дальше собирать скелет короба, потом ватить роквелл, скотчить и зашивать гипсокартоном огнестойкий. Пока. Следите за обновлением.